На конкурс дети читают стихи. Белов Максим, 6 лет, город Севастополь. Анатолий Миляский, «Севастопольская слава». Лучи вечерние легли на волны пламенем багровым. Стоят на рейде корабли в своем величии суровом. Застыл у флага часовой, плывет над бухтою прохлада. И крейсер серую армадой стоит, как замок над водой. И парус, выгнутый крылом, летит над синей равниной. Расскажет повесть о былом, здесь каждый камень равелина. Вот берег в дымке золотой сияет купол панорамы, а на груди береговой волна зализывает раны. Здесь бой гремел на 100 ладов, здесь гибли смуглые зовы, и севастопольская слава шла строем сомкнутых штыков. Молодец, ай, зубов!